Наша собственность управляется на с любой точки мира. Но далеко не все мы используем постоянно. А значит и система временного и, и совместного владения заменит нам привычное. Это моя вещь. Важно будет, в какую систему ты входишь. Какая корпорация обеспечивает твою жизнедеятельность? Корпорация возможно, на себя твою безопасность, контроль самочувствия, контроль качества покупаемых продуктов, развлечения, образования и трудоустройства внутри корпорации в случае, если за подключение к системе тебе нечем платить. Для будущего слишком сложно, чтобы быть анонимным, и достаточно просто, чтобы каждый наблюдал за каждым. В какой-то момент мы все станем добровольными участниками реалити-шоу и будем платить за возможность побыть офлайн. Умрут бумажные документы. Государственные услуги будут отданы на аутсорс лайфстайл корпорациям и производиться онлайн. Бюрократия в ее сегодняшнем виде практически исчезнет. Функционал а государства сократится до роли контролера, судьи и законодателя. Часть важных решений, которые будут принимать судебные и законодательные власти, будут приниматься открытым в онлайн голосования, что основное в эпоху демократии. Традиционные СМИ окончательно исчезнут, и на смену придут системы выбора контента, которые и станут новыми СМИ. Важнейшей профессией в медиа станет менеджер информационных потоков. По сути, каждый сам станет СМИ. Дешевые средства производства везде онлайн, где возможность выхода в прямой эфир в ЕВА из любой точки. Сети корреспондентов из самих граждан изменят систему создания новостей. В скором времени все поверхности, окружающие нас, будут представлять собой рекламные плоскости. Плоскости, которые предлагают тебе то, что ты хочешь, зная тебя, твои увлечения, твой образ жизни. Уже сегодня производители телефонов и операционных систем, почтовые сервисы и социальные сети знают все о каждом. Также возможен вариант, когда выбирать ты сможешь только в рамках ассортимента твоей лайфстайл-корпорации воскрешения старых звезд на наших экранах в своих новых фильмах будут блистать молодые Марлин Монро и Марлон Брамто. Мы услышим новые песни Элвиса Пресса и Майкла Джексона. Реальных актеров все чаще будут заменять виртуальными. Мы сами сможем участвовать в создании фильмов и игр, заказывать свои финалы и развитие событий. Мир кино и компьютерных игр сольется воедино. Кинотеатры, какие мы их знаем сейчас, постепенно станут такой же редкостью, как сегодня традиционные театры. Неизбежно появление новых видов спорта, новых глобальных видов сравнимых популярностей с футболом. Параллельно с обыкновенными на олимпийскими играми будут проводиться кибер-олимпийские игры, которые со временем большую популярность. Новые технологии позволят нам удовольно получать видеоинформацию. Качество изображения и звука будет постоянно расти. Кардинальное увеличение скорости передачи и получения данных, увеличение объемов хранения информации изменят наш образ жизни. Я получаю образование дома. Вся моя жизнь записывается. Я провожу совещание в постели. Моя страховая компания контролирует уровень сахара в крови. Я на дне рождения друга не слезаю с дивана. Собственно, в этот момент начнется новый этап в жизни человечества. Всеобъемлющая виртуальная реальность. В поле зрения новые миры мы часто видим ее в фильмах. Частично мы в ней уже сейчас, но до того момента, когда мы сможем полностью погрузиться в новые миры, можно еще дожить. Бог не тот, кто управляет. Бог тот, кто пишет код, задавая алгоритмы развития, создавая среду. Программисты для нового мира. Именно они будут создавать для нас бесконечные миры, в которых мы сможем быть теми, кем захотим. Жить там, где захотим и так, как захотим. Никаких ограничений плати Дешевле. Совсем скоро виртуальная площадь среднего города будет помещаться в обувную коробку и рассредоточиваться по миллионам компьютеров. Вы можете иметь комнату площадью 3 квадратных метров гетто и жить в замке на берегу. Виртуальная реальность будет значительно дешевле реальной. Вы можете быть прикованы к постели, но быть чемпионом победы. Некрасивым и слабым, но красивым и сильным тело лишь оболочка вашего разума. При этом не важно, где территориально вы находитесь. Вы можете жить в одном месте, а работать, учиться, учиться на разных континентах. По большому счету мир будущего, мир без географии, трансграничный и наднациональный, мир бесчисленных сообществ. Создание новых миров и миграция в них – одно из направлений веки эволюции человека, эволюции внутри себя. Находясь в виртуальных мирах, мы сможем быть где угодно и кем угодно, как угодно, изменяя свойства нашего тела и окружающего мира. Но вернемся в реальность. Все это необходимо построить и обслуживать. Для всего этого предстоит дожить сквозь катастрофу, войны и эпидемии. Мир, что нас окружает, еще не скоро уйдет на второй план, оставив нам лишь пространство для счастья в виртуальной нирване. Давайте коротко остановимся на отдельных секторах. Энергия. Для всего, что нас будет окружать, необходимо колоссальное количество энергии. Основным ее источником какое-то время будут оставаться углеводороды. Им с вами придут новые энергии из переработанных материалов возобновляемые источники энергии, вода, солнце, ветер. Но ну, основой в будущем станет безопасная энергия атома. Только атом в подозримом будущем может дать человечеству столько энергии, сколько энергии необходимо, чтобы открыть возможность освоения околоземного пространства, длительных космических полетов. Но важно не только наращивать мощности важно сокращать даты энергии идеологии будущего стало сбережение рационального использования и порядковое увеличения энергоэффективности. Еда. Человечество еще долго будет зависеть от еды. Продовольственный дефицит в условиях постоянно растущего населения и отдельно модифицированные продукты. Но на смену этим высокоурожайным видом продуктов у животных придут создаваемые пищевые продукты развитие биохимии позволит создать своего рода принтеры, на которых продукты будут печатаны. То есть для того, чтобы получить яблоко или кусок мяса, не нужно будет сажать дерево или растить его. Нужно будет лишь погрузить органическое сырье в специальный аппарат и подождать. Через 50 лет человеческому телу не нужно будет питание в нынешнем смысле. Скорее, ему будет необходима энергия, которая он будет в пищевом или ином виде получать вместе с другими привычными коммуникациями. Война будущего – это война перманентная. Она идет всегда по прямой глобальной конкуренции. Это война на расстоянии, война машин, инфляционных технологий и программных технологий. В этой лучшие войны, сегодняшние геймеры и программисты, управляемые микро- и макромашины, будут выполнять боевые задачи, исполнение которых может быть совершенно незаметно, точно так же, как до определенного момента не будут сометны вайфа за получения данных или окончения коммуникаций. Широкомасштабная война в нынешнем понимании исчезнет, освободив место иным способом достижения целей, превратившись в совокупность спецопераций. Медицина. Прогресс генных технологий и трансплантологии позволит нам избежать многих болезней, поправить геном 4 и значительно увеличить продажу жизни. Развитие сетей позволит дистанционно, в постоянном режиме наблюдать за состоянием здоровья. Онлайн-диагностика, консультации и обследования станут обычным делом, а возможности робототехники позволят оперировать на расстоянии. Рождение детей не будет столь болезненным. Беременность, как правило, будет уносить за стенки утробы матери. Стареющие органы будут менять на новые, выращенные из генного материала пациента. Это позволит приблизиться к бессмертию, но мы Образование. Возможность получать доступ к любым знаниям моментально, находиться где угодно, удаленно, приведут к всемирному распространению домашней и заучной формы обучения. Когда главная функция учебного заведения или государственного органа дать образование, а проконтролировать наличие полученных знаний и выдать диплом, школы и вузы в привычном виде постепенно будут исчезать. Например, в одной школе или институте смогут учиться несколько сотен тысяч учеников. В дальнейшем процесс получения знаний и навыков будет сведен к загрузке необходимого программного обеспечения. Вопрос в стоимости и доступности программ. Освоение пространства. Со временем необходимость передвижения в земном пространстве существенно сократится. До этого момента человечество начнет использовать воздух, а позднее орбиту как среду для личного транспорта, охущей жизни. По мере увеличения количества жителей Земли возрастет необходимость осваивать еще неиспользуемое пространство. И в север океан, воздух, космос, виртуальная реальность. Будут созданы целые города с внутренним микроклиматом жизнь в которых будет минимально зависеть от внешних условий. Эти города станут прообразом первых поселений на других планетах. Жизнь в виртуальной реальности даст возможность максимально утвердить полюсы и сократить необходимость передвижения. Остальные среды будут способствовать созданию автономных сообществ. Многие города исчезнут. Роль географического расположения объектов будет сведена к минимуму. Геополитика. Мир уже совокупность национальных, политических и социокультурных ограничений. Сейчас идет процесс распределения влияния и укрепления мировых региональных центров. Эти ограничения будут приобрелены. Мир окончательно станет гигантским Вавилоном с единой валютой и языком, приведенным к одному политическому знаменателю, управляемый мировым правительством. Геополитика исчезнет. Исчезнут национальное самосознание, если их искусственно не сохранять. В условиях глобального мира, демократической, политической и капиталистической экономической моделях, роль государств существенно сократится. Его заменят частные корпорации государства. Но возможность выбирать среду обитания, отрыв от географического местоположения и источники энергии и питания сделают человека независимым, и Вавилон распадется на миллионы декларом новой политической географии. Империи создаются и распадаются на множество составных частей, появляются вновь и снова распадаются, как пульсирует наша история. В этих условиях среди государств государствами останутся те, кто пожертвует частью экономических и политических свобод своих граждан, смогут привязать их к себе и переждать крушение второго гаврилона, сохранив народ и идентичность. Труд Нашими руками, глазами, ушами, нашими рабами а может быть и проклятием нашего вида, станут роботы. Именно они будут производить, убирать, лечить, воевать, думать, а возможно дальше и жить за нас. Сначала весь физический труд, а потом и большую часть умственного, возьмут на себя высокотехнологичные помощники человека. Это изменит род деятельности человека. Нас ждет новый ренессанс культуры и искусств, но нас ждут и новые опасности. Что будет, когда быстро значительно более прочный небывало бывало пуль, организм с сетевым сознанием, созданным по нашему образу и подобию, осознает себя? За горизонтом. Смертью смерть поправ. Жизнь человека бессмысленна. Мы летим неизвестно где, когда и куда. Где-то на краю, а может в центре невероятного пространства, которое для нас смертельно. Мы не знаем, кто, когда и зачем создал всю эту иллюминацию. Но мы точно уверены в том, что способны изучать себя и мир вокруг, бесконечно узнавая что-то новое, тем самым хоть как-то оправдывая перед собой свое существование. Наши тела слабы, быстро гниют, их ломаются. Им нужна определенная, неестественная для большей части Вселенной среда. Наш разум значительно сильнее, но у него есть свои ограничения. Для того, чтобы выйти за рамки земного и околоземного пространства, преодолеть дискриминацию Вселенной, полететь в новый свет, увидеть другие миры, нам нужно перестать быть людьми, такими, какими мы себя сейчас знаем. Мы должны быть прочнее, долговечнее и умнее. Мы должны победить смерть. Но парадокс в том, что обретя жизнь вечную или почти вечную, мы убиваем человека как вид. В 21 веке мы сделаем следующий шаг на пути нашей эволюции. Первый, самостоятельный. А дальше нас ждет совсем другая история.